я понял, я тогда буду пить. Слышишь, это, ребят? Тём, живи. Хэштег живём, ебать. Они ещё пить не пить. Я тогда купил машину, я буду ещё звонить мне красный. Ага, ты будешь пить, как и я, блядь. Лёха, Лёх. Ой, запомни навсегда, никогда мне не давай ульна. Никогда. Нет, не давай мне никогда, я ёбнутый. Я не знаю, где права вообще выбили, блядь. Кто, прыщик? Нет, он не именно... Да. Но об этом не обязательно говорить, блядь. Как моей Марине, нахуй. Будешь сам цветы покупать, 1500 вчера дал, нахуй. А? Я и так, знаете, сейчас я старался букеты дома дарить, чтобы тебя не подставлять. Ты понимаешь, ты вчера Марину подставил, она загрузилась, весь вечер мне ебала. Я случайно, я полторуху вечером отдал чисто на букет из пяти хризантем, блядь. Я виноват, я пьяный был. Блядь. Полтора рубля, брат, нахуй. Я сейчас 3 заработал, а ты полставки, нахуй. Я уже заказала доставку Corona Roll. Я вышел вот это вот. Такое, знаешь, что я его? Моя говорит, а что у тебя ебало посыпало? Слышь, что? Моя говорит, а что я в спортивном костюме поеду? Говорю, да мы все такие, я говорю, блядь. Говорю, мы ж не в смокингах, нахуй, ебать. Димас, если я сейчас рубашку одену. Подставишь. Я сейчас рубашку одену, блядь. Что, тоже переодеваться? Не буду я переодеваться, что долбоёб, блядь. Слышь, Димас, я не то, что тебе, я даже не жать не там. Не-не, я просто, когда я когда в башке, мне так падает. Нет, конечно, блядь, что вы забыли. Мне же, говорю, в 17 лет права. Нет, если ты меня займёшь, блядь, я тебе там дам. Мне же в 17 лет права выдали, понял? А я до этого катался на Жигули, блядь, с заваренным дифференциалом, зимой боком, блядь, с укреплённым кузовом. Знаешь, как мразь крутились, ебать, всё ровно. Я ездил на Одессе без гидроусилителя. Без чего? Без гидроусилителя. Газ 51, нахуй, без гидроусилителя, ебать. Домой, нахуй. Вот так вот, ебать. Тём, живи, нахуй. Дай ему апперкот. Да. Тихо. Я скажу Марине. Марина, говорю, меня компания не кинула. Соединение установлено. Нельзя тебя откидываться, чел. Давай. Лови бодряк, не гони. Слабый сигнал. Хорошо, легко. С работы. Ведь они не похожи. Они похожи, потому что...